السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. По милости Всевышнего Аллаха, сегодня начинает свою работу Джальса Саляна Ахмадийской мусульманской общины Голландии. Спустя несколько лет Всевышний Аллах даровал мне возможность принять участие в этой джальсе. Последние несколько лет глава общины Голландии приглашал меня принять участие в этой джальсе, но по причине других важных дел общины я не смог принять в ней участие. А в этом году, по своей милости, Всевышний Аллах сегодня одарил меня возможностью принять участие в этой джальсе. За последние несколько лет количество членов общины в Голландии увеличилось на 1/3. Большинство людей переселились сюда из Пакистана, и есть также новообращенные члены общины. Одним словом, община Голландии, подобно другим общинам, развивается и в количестве, и у нее также расширяются возможности. Здесь наилучшим образом идет распространение литературы общины, открылись новые центры общины, община построила новую мечеть. Я пока не посетил эту мечеть, но люди говорят, что эта мечеть общины в городе Альмере очень красивая, и все очень хвалят ее красоту. Иншаллах, на следующей неделе по традиции состоится ее официальное открытие. Сейчас в ней уже совершаются молитвы. Всегда помните, что увеличение количества членов общины, строительство миссионерских центров и мечетей будет полезным только тогда, когда мы исполняем цели их строительства. Одним словом, каждый мусульманин Ахмади должен следить за собой и должен стараться понять цель своего обета верности обетованному Мессию, мир ему, и выполнять их. Как я уже сказал, количество членов общины за последние несколько лет увеличилось, поскольку сюда переселились мусульмане Ахмади из Пакистана. Потому что в Пакистане у мусульман Ахмади отсутствует религиозная свобода, и из-за того, что они являются мусульманами Ахмади, они подвергаются гонениям и нарушаются их права.
И это происходит только по причине того, что они, отозвавшись на зов посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, приняли имама времени. Нам запрещают произносить имя Аллаха и совершать богослужения только потому, что мы принесли обет верности человеку самозабвенно любящему посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Они не только запрещают нам строить мечети, но даже запрещают нам проводить собрания для воспитания членов своей общины. И согласно принятому ими закону, мы не можем молиться даже в своих домах и не можем также совершать обряд жертвоприношения в праздник Курбан-Байрам. И из-за этого начинаются судебные разбирательства, поскольку последователи богословов говорят, что это оскорбляет их религиозные чувства. И по причине всех этих обстоятельств много мусульман Ахмади переселились в другие страны, где существует религиозная свобода. Многие из вас тоже переселились сюда, в Голландию, поскольку здесь тоже есть религиозная свобода. И вместе с этим ваше финансовое положение тоже улучшилось. Каждый мусульманин Ахмади должен как можно больше благодарить Всевышнего Аллаха за то, что Он предоставил им большую религиозную свободу по сравнению с тем положением, которое существует в Пакистане. И он должен стараться наилучшим образом выполнять свои обязанности принесения обета верности Хазрату обетованному Мессию мир ему. И он также должен стараться улучшить свое духовное и нравственное состояние и увеличивать свои знания. Он не должен только радоваться своей свободе. Эта свобода бесполезна, если мы не поступаем согласно повелению Всевышнего Аллаха и не стараемся совершить в себе святые преобразования в большей степени, чем раньше, и не проявляем большую, чем раньше, любовь ко Всевышнему Аллаху и святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В чем польза проведения джальсы, участия в ней и в строительстве мечетей? Истинная польза от этого будет тогда, когда мы выполняем свои обязанности обета верности. Хазрат обетованный Мессия мир ему, согласно желанию Всевышнего Аллаха, положил начало проведению джальсы Саляна, и он начал проводить эту джальсу Саляна, чтобы люди совершали в себе святые преобразования, отдавая предпочтение религии перед миром, и чтобы мы понимали религию правильным образом, и чтобы в наших любовь к Всевышнему Аллаху и к посланнику Аллаху, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и чтобы улучшилось наше духовное и нравственное состояние, и увеличились наши знания. И вы все должны стремиться к этому по мере своих сил. В одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему, говоря о цели проведения джальсы Саляна и наставляя принесших обет верности, изрек: «Да будет известно всем, искренне входящим в движение этого смиренного,
что целью принесения баята является остудить любовь к мирскому, дабы в сердце победила любовь к своему милостливому Господу и любимому посланнику, да пребудут с ним мир и благословение Аллаха. И появилось состояние столь полного отрешения, при котором путешествие в мир иной не казалось бы столь неприятным. Это ясное его повеление говорит о том, что обет верности не должен остаться пустыми словами. Наоборот, вы должны присоединиться к искренним и преданным людям. Искренность и преданность развиваются тогда, когда любовь ко Всевышнему Аллаху и Его посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, станет выше всех других видов любви. И поэтому в условиях обета верности он написал: «И что принесший обет верности сделает слово Бога и сунну святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, своими руководящими принципами в любой момент в своей жизни». Слова Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, станут для человека руководством только тогда, когда он будет испытывать к ним истинную любовь. Одним словом, Джальса Саляна проводится ради того, чтобы мы снова и снова вспоминали цели своего обета верности и чтобы остудить любовь к этому миру, что является непростым делом. И чтобы любовь ко Всевышнему Аллаху и Его посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, одержала верх, необходимо проявлять огромное усердие. И поскольку мы принесли обет верности, мы должны проявлять это усердие. Мы также должны жертвовать своим бизнесом ради совершения богослужения, и мы также должны принести в жертву мирские занятия ради выполнения своих обязанностей по отношению к Аллаху. И мы должны воздерживаться от тех вещей, которые отдаляют нас от Аллаха. Если наши мирские занятия и наш бизнес удерживают нас от выполнения своих обязанностей по отношению к Аллаху, то мы должны приложить усилия, чтобы оберегать себя от этого. И если наше эго, так называемая честь, слова и корыстные мысли удерживают нас от выполнения обязанностей по отношению к людям, то это является ослушанием повеления Всевышнего Аллаха, потому что выполнение обязанностей по отношению к людям является повелением Всевышнего Аллаха. И если мы не поступаем согласно этому повелению, то это значит, что мы не выполняем цели общины Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Затем Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, обратил наше внимание к любви к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он ясно говорил о том, что любовь к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, должна быть выше всех других видов любви, и она должна быть больше, чем все другие виды любви. Потому что теперь только посредством посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, можно дойти до Бога. Мы можем дойти до Бога, только поступая согласно повелениям и сунне посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И наши молитвы принимаются только посредством следования Ему. В связи с этим Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Посмотрите, ведь в Священном Коране Всевышний Аллах изрек: скажи, если любите вы Аллаха, то следуйте за мной. Аллах полюбит вас и простит вам грехи ваши.
И Аллах всепрощающий, милосердный. Для того, чтобы стать любимым Аллахом, есть только один путь. Это следование за святым пророком, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, и нет иного пути, который соединил бы тебя с Аллахом. У человека должна быть только одна цель – поиск единого, неделимого Бога. Ему следует остерегаться ширка и нововведений и не быть зависящим от традиций и низменных страстей. Посмотрите, ведь я вновь утверждаю о том, что человек никоим образом не может добиться успеха, кроме как следовать по истинному пути святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. У нас есть только один посланник и одна книга, Священный Коран, который был ниспослан ему, и следуя которому мы можем обрести Бога. Запомните, следование повелениям Священного Корана и посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и совершение намаза, и соблюдение поста, согласно его сунне, является ключом, открывающим двери милости и благословений Всевышнего Аллаха. Это является единственным путем к этому, и другого пути не существует. Одним словом, чтобы обрести благословение Всевышнего Аллаха, мы должны проявлять истинную любовь к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И эта любовь требует от нас следовать его повелениям. Если этого не будет, то принесение обета верности Хазрату обетованному Мессию, мир ему, бесполезно, и ваше учителяна также является бесполезным. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Я являюсь самозабвенно любящим человека, любимого Богом. И если вы хотите быть из числа моих последователей, то вы должны проявлять любовь к моему возлюбленному, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Создайте в себе полное отречение от мира». Хузур поясняет: то есть отдаляйте себя от мирских забав, игр и прелестей. Далее он изрекает: каждый ваш поступок должен являться следованием повелениям Всевышнего Аллаха и его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Поистине не запрещается заниматься мирскими занятиями и бизнесом, поскольку это тоже является повелением Всевышнего Аллаха. Сподвижники, да будет доволен ими Аллах, тоже занимались мирскими занятиями и бизнесом. Они обладали имуществом тысяч, но при этом их любовь к Всевышнему Аллаху и посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, всегда одерживала верх. Они всегда беспокоились о выполнении своих обязанностей и богослужения, и всегда беспокоились о том, чтобы выполнять повеления посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Они также беспокоились о том, чтобы посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не испытал недовольства от какого-либо их поступка. В настоящее время в своих пятничных проповедях я привожу воспоминания о сподвижниках святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и из них мы узнаем о многих примерах того, каким было их богослужение, каким был уровень их повиновения посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и каким было их чувство любви к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Они беспокоились о том, чтобы какой-то их поступок не вызвал недовольства посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Одним словом, мы должны запомнить, что несмотря на всю свою мирскую занятость,
она не должна стать причиной уменьшения нашей любви ко Всевышнему Аллаху и Его посланнику, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. И для этого мы должны по мере своих сил следовать повелениям Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Мы собрались здесь, на Джальсе Саляна, на 3 дня для того, чтобы улучшить свое духовное состояние, пребывая в высокодуховной атмосфере Джальсы. И мы всегда должны помнить о цели нашего сбора здесь, на эти 3 дня. И эта цель заключается в том, чтобы мы обрели пользу от этой высокодуховной атмосферы и улучшили свое духовное состояние, и отдалились от своих плохих поступков, и обратили свое внимание к поминанию Аллаха и вымаливанию у Него прощения, а также обратили свое внимание к богослужениям. Если в нас нет таких мыслей, то наше участие в Джальсе Саляна бесполезно. Разумно считать эти 3 дня своего рода духовной тренировкой. Если у человека существуют недостатки в духовной практике, то за эти 3 дня он должен стараться улучшить свое практическое духовное состояние. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, в связи с этим изрек: «Всем друзьям надлежит по возможности, исключительно ради Аллаха, приехать к этой дате на Джальсу Саляна, для того, чтобы послушать разговоры и принять участие в молитвах. На этом съезде будет иметь место стремление рассказывать о всевозможных мудростях и истинах такого рода, которые являются необходимыми для развития веры, убежденности и знаний. Также друзья будут уделять особое внимание специальным молитвам. Одним словом, цель проведения этой Джальсы Саляна заключается в развитии веры, убежденности и обретении глубоких знаний. В одном месте Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Не считайте этот съезд подобным мирским ярмаркам и сборищам, на которых собираются, шумят и кричат люди. Увеличение количества участников Джальсы тоже не является нашей целью. Каждому участнику Джальсы, мужчинам, женщинам, всем молодым и всем пожилым людям следует развивать свою веру, убежденность, знание и любовь ко Всевышнему Аллаху и Его посланнику, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Вера, знание и убежденность увеличиваются только тогда, когда увеличивается любовь к Аллаху и Его посланнику, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Если мы не знаем истинного статуса посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, и не обладаем убежденностью в существовании Аллаха, то можем ли мы увеличивать свои знания? Если же развиваются наши знания, то наша вера укрепляется. Одним словом, не думайте, что мы собрались здесь только для веселья и бесполезных разговоров. Если вы так думаете, то, как я уже сказал, ваш приезд на эту джальсу бесполезен. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, обратил наше внимание к совершению добродетелей. И эти добродетели относятся к выполнению своих обязанностей по отношению к Аллаху и по отношению к людям. Он изрек: «Совершайте добродетели ради обретения довольства Всевышнего Аллаха, а не с целью обрести награду». Это является истинной философией любви ко Всевышнему Аллаху. И эта любовь требует от нас выполнения Его повелений, совершения богослужений и выполнения обязанностей по отношению к людям. И мы не должны это делать ради получения награды, а только ради обретения довольства Всевышнего Аллаха. В связи с этим Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрекает:
Помните, что нельзя совершать добрых деяний, ожидая за это награды. Ибо такие добрые деяния совершаются не ради обретения довольства Всевышнего Аллаха, они будут совершены ради обретения награды. Добрые деяния следует совершать только ради снискания довольства и радости Всевышнего Аллаха, а также ради подчинения повелениям Всевышнего Аллаха. Несмотря на то, обретете вы за это награду или нет, вера будет совершенной тогда, когда будут удалены все сомнения и колебания. Истиной является то, что Всевышний Аллах не делает напрасными благие деяния кого-либо. Воистину, Аллах не теряет награды добродетельных. Истинная добродетель состоит в том, чтобы совершать добродетель, не ожидая получения какой-либо награды. Руководствуясь этим принципом, мы должны проявлять сочувствие к людям и должны стараться соблюдать их права, поскольку это и является повелением Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Проявляйте высокую нравственность в отношении людей, не ожидая от них какой-либо награды. Всевышний Аллах всегда награждает за добродетель. Если наш Бог относится к нам так, то насколько же мы должны поступать согласно Его повелениям ради обретения Его довольства? Мы также должны остерегаться всякого зла, которое Он запретил нам. Поскольку в этих западных странах, где во имя так называемой свободы есть много опасностей погрузиться в различные забавы, то мы должны проявлять большую осторожность. Иногда достаток становится препятствием для следования пути по добродетели. Когда материальное положение человека улучшается, он забывает о своем прошлом. Он думает, что если он не совершит какого-то мирского дела, то он потерпит убыток. В то время как Всевышний Аллах говорит, что Он является наилучшим из дарующих удел. Такое поведение мы наблюдаем у мирских людей, которые думают, что они понесут убытки, и при этом они не выполняют своих обязанностей по отношению ко Всевышнему Аллаху. К сожалению, среди нас тоже есть некоторые такие люди, которые из-за своих мирских дел не совершают молитву. Во время молитвы они занимаются другими делами и не совершают намаза. Иногда они соединяют намазы, а иногда некоторые намазы и вовсе пропускают. А что касается мирских дел, то они их не пропускают, а совершают их обязательным образом. Мы должны остерегаться таких привычек. Или есть такие люди, которые совершают намаз настолько быстро, словно они избавляются от какого-то тяжелого бремени. И как я уже говорил, это не является проявлением любви ко Всевышнему Аллаху, а является проявлением любви к этому миру. Одним словом, если мы хотим выполнять свои обязанности обета верности обетованному Мессии, мир ему, мы должны выполнять обязанности богослужения. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, обращая наше внимание на это, изрекает: вы должны понять, что богослужения должны совершаться с истинной любовью к Богу. Это и является фундаментом богослужения. Совершайте богослужение, облачившись в одеяние любви к Нему, и считая его своей обязанностью, а не бременем. Когда будет совершаться такое богослужение, то препятствующие ему мирские желания исчезнут. И затем раскроется истинный смысл предпочтения религии перед миром. И когда у человека исчезают мирские желания, Всевышний Аллах наделяет его уделом оттуда, откуда он не ожидает.
И в связи с этим Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: праведное материальное и духовное благосостояние и душевное спокойствие не приобретается без богобоязненности. Установление на богобоязненности так же трудно, как испитие чаши яда. Всевышний Аллах предоставляет для богобоязненного человека все средства обретения спокойствия. А кто боится Аллаха, тому устроит Он выход из положения, и Он наделяет его, богобоязненного, оттуда, откуда он и не предполагает. Поэтому богобоязненность является причиной обретения благосостояния, но мы не должны ставить условия для того, чтобы обрести богобоязненность. Далее он изрекает: абсолютной правдой и истиной является то, что Всевышний Аллах никогда не дает пропасть своим слугам. Он спасает их от протягивания рук к другим людям ради получения милостыни. Затем он изрекает: я глубоко убежден в том, что даже если один человек в семье является искренне богобоязненным, Всевышний Аллах простирает длань своего милосердия и благословения на 7 поколений его потомков. Он сам хранит их. Он также сказал: человек должен сжечь все свои арканы. Он должен оставить только аркан любви ко Всевышнему Аллаху. Вы должны стать из тех, кому ниспослана милость и благословение Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах способен сделать долгой жизнь. Но какую пользу принесет долгая жизнь тому, кто нацелен обрести лишь роскошь и комфорт в этом мире? В таком желании нет ни одной частицы от Бога. Вершиной его цели является потребление изысканной пищи, приятный сон, хороший дом для своей жены и семьи, приобретение красивых лошадей, прекрасных садов и полей. Он является рабом своего живота. Он поклоняется своему животу. Главной целью его жизни является удовлетворение прихоти своей души и обретение комфорта в этой жизни. Цель жизни такого человека заключается только в обретении имущества, богатства, домов, автомобилей. Раньше этого были кони, а сейчас автомобили. Да, пользоваться мирскими вещами можно, поскольку они являются милостями Всевышнего Аллаха. Однако не надо считать их целью своей жизни. Такой человек становится рабом вещей, и он поклоняется им. Такой человек не может называться слугой Бога и поклоняющимся Богу человеком. Он поклоняется лишь своим желаниям. Он сделал своим Богом и целью удовлетворение желаний своей души и свои наслаждения. Но, как сказал Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, в то время как Всевышний Аллах назвал богослужение главной целью жизни человека, «И не сотворил я джиннов и людей, иначе как для того, чтобы они поклонялись мне». Всевышний Аллах ограничил главную цель человека только богослужением. Он сотворил мир ради этого. Но вопреки этому человек имеет совсем другие цели и намерения. Одним словом, нас должны беспокоить эти вещи. Каким образом мы проводим свою жизнь и достигаем ли мы истинной цели своей жизни? Мы не должны беспокоиться только о своей бренной жизни. Наши мысли не должны быть направлены только на обретение этого мира.
Наоборот, они должны быть направлены к достижению истинной цели нашей жизни, и мы должны прилагать для этого все свои усилия. Живя в этих странах, мы должны стараться обретать милость Всевышнего Аллаха, и мы должны выполнять свои обязанности богослужения. Наши желания и намерения не должны быть отличными от того, о чем сказал Хазрат Обетованный Мессия мир ему. Наоборот, мы должны, признавая своего Создателя, стремиться к достижению цели своего сотворения. Старайтесь быть такими, кто выполняет цель пришествия Хазрата Обетованного Мессии мир ему, ради которой Всевышний Аллах ниспослал его в настоящую эпоху. Хазрат Обетованный Мессия мир ему, рассказывая о цели своего пришествия, изрекает: «Я послан для того, чтобы укрепить веру и доказать людям существование Всевышнего Аллаха, потому что состояние веры каждого народа очень ослабло. Слова о судном дне воспринимаются как пустые рассказы, и действия каждого человека свидетельствуют о том, что он не надеется на Всевышнего Аллаха и будущую жизнь так, как он надеется на мирские средства. Языки произносят много слов, но в сердцах господствует любовь к миру». Хазрат Мессия Иса, мир ему, в таком же состоянии нашел иудеев, и в соответствии с особенностью, свидетельствующей о слабости веры, нравственное состояние иудеев очень испортилось, и любовь к Богу охладела. В мое время люди пребывают в таком же состоянии. Я ниспослан для того, чтобы снова наступил период правдивости и веры, и в сердцах появилась богобоязненность. Так что сегодня наша обязанность заключается в выполнении своих обязанностей обета верности. Увеличивайте свою любовь ко Всевышнему Аллаху. Укрепляйте в своих сердцах любовь к единобожию. Ради любви ко Всевышнему Аллаху и Его посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, оставьте позади этот мир и его удобства. И, совершая в себе святые духовные преобразования, приближайте к Богу также и свое окружение. Сегодня мир отрицает существование Бога, и количество людей, отрицающих существование Бога, с каждым годом увеличивается. Они полностью отрекаются от религии, и среди них есть люди из числа христиан, представителей других религий и даже из числа мусульман. В такой ситуации, создавая в своих сердцах любовь к Богу, мы должны раскрыть для этих людей истинное существование Бога. И только в этом случае мы станем выполняющими цели проведения Джальсы Саляна и обретения обета верности Хазрату Обетованному Мессию мир ему. Недостаточно создать любовь ко Всевышнему Аллаху и Его посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, только в себе. Еще важнее создать эту любовь в сердцах своих детей и потомков, и мы должны прилагать для этого все свои усилия, и также мы должны рассказать истинное существование Бога всему миру. Наша обязанность заключается в распространении миссии Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, и достижении ее цели. Пусть Всевышний Аллах одарит нас этой возможностью. Проводите эти свои дни джальсы, увеличивая уровень своих богослужений, и потом продолжайте это делать постоянно. Пусть мы всегда будем теми, кто развивается в любви к Богу и Его посланнику, мир благословения Аллаха да пребывает с ним. И да будет так, чтобы мирские желания и наслаждения никогда не одерживали над нами верх. И запомните,
что все это невозможно обрести без милости Всевышнего Аллаха. И ради этого необходимо обильно возносить мольбы. И нам следует обратить к этому свое внимание. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность сделать это. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر